Он, Васек полупанк, с разноцветно-волосой и с веками синими Нюркой, у которой в прическе с такой же кустарненькой свастикой брошь, чуть в раскачку стоит и скрипит своей черной из кожзаменителя курткой, соблюдает порядок, на пушку его не возьмешь. Он стоит посреди отягченной могилами братскими родины. Инвалиду он цедит: «Папаша, хиляй, отдыхай! Ну, чё ты шумишь? Это ж в Индии знак плодородия. Мы, папаша, с индусами дружим. Сплошное бхай, бхай». Как случиться могло, чтобы эти, как мы говорим, единицы, уродились в стране 20 миллионов и больше теней, что позволило им, а вернее, помогло появиться, что позволило им ухватиться за свастику в ней? Тротуарные голуби что-то воркуют на площади каркающе, и во взгляде седого комбата отеческий гнев, и глядит на потомков, играющих в свастику, Карбышев от позора и ужаса заново обледенев. Последнее слово мне рано еще говорить. Говорю я почти напоследок. Как полуисчезнувший предок, таща в междувременье тело, я, не оставлявший объедков эпохи, случайный огрызок, объедок, история мной поперхнулась, меня не догрызла, не съела почти напоследок. Я эвакуации точный и прочный безжалостный слепок. И чтобы узнать меня, вовсе не надобно бирки. Я слеплен в пурге буферами вагонных скрежещущих сцепок, как будто ладонями ржавыми транссибирки. Почти напоследок я в чертовой коже ходил, будто ада наследник. Штанина любая гремела при стуже промерзлой трубой водосточной, и чертова кожа к моей приросла и не слезла, и в драках спасала хребет позвоночный, бессрочный, почти напоследок. Однажды я плакал в тени при шоссейных замызганных веток, прижавшись башкою к запретному красному с прожелтью знаку, и все, что пихали в меня на демьяновых чьих-то банкетах, меня выворачивало наизнанку. Почти напоследок эпоха на мне поплясала от грязных сапог до балеток. Я был не на сцене, был сценой
в крови пахальной и рвоте. И то, что казалось не кровью, а жаждой подмостков, подсветок, я не сомневаюсь, когда-нибудь подвигом вы назовете. Почти напоследок я сорванный глаз всех безгласных, я слабенький след всех бесследных, я полуразвеянный пепел сожженного кем-то романа в испуганных чинных передних, я всех подворотен посредник из чадия нар, ваши бойки, барака, толкучки, шалмана. Почти напоследок я мясо полжизни искавший погнутою вилкой в столовских котлетах, в неполные 10 ругнувшийся мат там придете, к потомкам приду, словно в лермонтовских эполетах, в следах от ладоней чужих на плечах. С милицейски учтивым пройдемте. Почти напоследок я всем временам однолеток, земляк всем землянам и даже галактианам, я, словно индеец в колумбовых ржавых браслетах, фуку прохриплю перед смертью поддельно бессмертным тиранам. Почти напоследок поэт, как монета петровская, сделался редок. Он даже пугает соседей по шару земному, соседок. Но договорюсь я с потомками, так или эдак. Почти откровенно. Почти умираю. Почти напоследок.